Всем привет! Меня зовут Ирина, и сегодня я хочу дать видеообзор на мою новую монстряжку Штейн из коллекции Golsa Life. Ура! Она такая красивая. Ну сначала давайте поговорим о ее подставке. Верхняя часть прозрачная, а нижняя черная. И она в форме черепка с мальчиком. Ну а теперь давайте поговорим о Фрэнке. Волосы у нее черно-белые и не густые. Сережки у нее синие, прозрачные, а также одинаковые. Челка у нее в стороне. Макияж светлый. Верхняя часть платья белая, а здесь бабочка с черепком. И рукава, которые сеточки. Ну, или сеточные, не знаю. Юбка. И у нее нет под юбником. И пояс. А швы у нее серебряного цвета. И вот такие вот туфли. Это был видеообзор на мою новую монстражку Франкенштейн из коллекции Ghouls Life. Сейчас я покажу, как она светится. Вот тут кнопочка, на которую нажимаешь и ее. С вами была Алина. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте пальцы вверх, пишите комментарии. Оставляйте ваши запросы. Пока-пока.